Служба безопасности аэропорта имеет право взять оставленные происхода багаж. А инфостол? Нет. Блин. Понятно. Откуда у них такие шмотки? Мои берут. Мы в аэропорту. Пока Таллина. Скоро будем на Кипре. Уже аэропорт. А если можно было в нее сесть, ты б села и поплыла бы. О, я в обратно. Да. Мы По центру. Австралии, хотела сказать. В Австралии? И в Австрии. Снимают еще. Короче, они сейчас там убьются, потом мы поедем на Кипр. Убийца и уехать на Ибицу. Ибица. Ибица, Ибица, сердце стало чаще. Она поймала свое счастье. Счастье, вокруг Ибицы кружилась и влюбилась. Ибица. Короче, они там, как всегда, на своей волне. Я, как обычно, в эту волну не вхожу. У нас потоки одинаковые длины. Мозговые, да. Короче, да, ждем самолет на Кипр. Мы взлетаем. Какие-то поля. Да. Желтенькие такие. Ух, красивые. Мы взлетели. Неприятненько. Уши заложились. Начинала. Так, все норм. Мы вспомнили про вас. Да. Мы садимся. Мы садимся. Через минут 7 мы будем на земле. Вот. Я не знаю, что мы будем сейчас говорить, о чем мы будем говорить, что делать, что делать на камеру. Смотри, как красивая девушка фоткает. Тут очень пасмурно, вот что скажу. Да, и темно. Ну да. Сейчас. Я думала, будет холоднее. Вы что, снимаете? Да, мы вложек делаем. Ага, на переднюю, я на заднюю камеру. А я переднюю. А ты заднюю. Здравствуй, заднюю. А, вон она. Такая торопышка, прям не могу. We arrived at your destination. Блин! О, это круто. Здесь уже успели цветы засохнуть, а у нас еще ничего не распустилось. Они так пахнут вкусно. Мы на Кипре, если кто забыл, не понял и всякое такое. Мы на Кипре, уже в отеле. Завтра, может быть, покажем. Рум-тур. Мы спать. Всем пока.
Пока-пока. Спать. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away. Это влог! Это снова мы в моем моле. И Лера успела прикупить себе помаду. Сейчас. Никсе. Вот. Мы приехали сюда, на самом деле, покататься на коньках, но тут какие-то проходят соревнования или что-то типа этого, поэтому мы, наверное, не сможем покататься. О, Страдивариус. Мы идем в Страдивариус. With my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them. У меня появилась идея на вечер. Какая? Пойдемте. Просто идем за мной. Давайте сделаем браслетики. Ты делаешь мне, я делаю Юрик, Юрика делает тебе. Это прикольно. Нет, идея с браслетами. Да. И у нас останется память о том, что мы тут были. Раз, два, три. Допустим, да? Мы можем выбрать. Ну, можем мы все разные сделать. Можно, но Я предлагаю поиграть в карты. карты у нас есть. Блин, а сколько они стоят? 4 или 5? Я возьму. Это столько мороженого съел. Ребят, давайте. Я на Милене такой делаю, ей нравится. Мне не нравится черный. Почему черный? Так она такой. возьмет, чтобы Я мне делаю сделать. ей черный. То есть каждый берет себе коробку? Да. Мы можем на двоих. На всех. Можем. Ты какой? Тебе какой нравится? Ты хочешь розовый? Да. Вот. Можем сделать розовый. Может, да? Мне нравится и розовый, и зелененький мне нравится. Может, тогда лучше... Возьмем одну коробку на двоих. Зелененький на самом деле офигенный. Он Да, всем зелененький подойдет. классный. Смотрите, тут есть синенький, тут есть зелененький салатовый, есть обычный, есть маленькие большие. Да. Давайте возьмем. Да. Только Зелёный. тогда нам леску придется взять, потому что там одна маленькая. Там не маленькая. Там маленькая. Нам на 2 браслета хватит. Ну, Нам надо 3. Я не знаю, какой, зеленый но- или синий? Давайте, розовый точно мне нет. А, вы в этом плане Да. хотите определиться? Вам какой больше нравится? Блин, честно, синие, они бы классные, они с морем ассоциируются. Но почему они такие крупные? Я вот одного Да, не они поняла. прям- Вот эти синенькие. Они очень большие. Давайте зеленый. Зеленый синий. Ассоциация типа весна. Белый есть. Да, там белый есть. Может, тогда это? Ну, Давайте. они крупные, но... Смотри, Ну, давай. а море тоже. То, что Море. мы такие прибыли. Да. Да. Возьмем это вот Синий. И глазки. Зачем? Не надо. Мы Довольно? определились, и нам нужно идти в Талли Уэйл. Тали Уэйл. Да. Тали Уэйл. Вот. Чехлы для телефона. Блин, завязали. Кейк тайм. Нет, это секрет. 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 Ой. Да мы сейчас покажем. Это не секрет, это сюрприз. Сюрприз? Да. Ох, ё-моё. Ты выбрала? Наприделывали тут всяких бумаг. такие. Какие? Опять черная, Валерия. Ой-ой. А белого нет? Ой. Одна есть. Сейчас вторая будет. А что там такое вообще? Сейчас вы увидите. Плющики. Да никакие. Вообще как-то даже играть не буду. Сейчас. Вы мухлюете. Алексей, смотрите, что я купила. Блин, какие наши... Сколько лет? 17 лет. 17? Это, между прочим, это мне не мешает. 17,5. Так, Да, может, половинку обязательно. можно на уроки приходить вот так? Нет, тогда нормально поставь, они слишком как-то не Да. смотрятся. Ну, дядя Сереж так посоветовал. Типа посоветовал, чтобы они вовнутрь смотрели вот так. Ой, сейчас я их по центру наклею. Они тебе самой мешать будут смотреть по центру. Не надо ничего смотреть. Я уже тут все видела. О, боже, какая... Блин, класс. Да-да. Вот это другое дело. На себя взгляни. Посмотрели, Себя взгляни. На знакомый себя пояс.
Да, я попросила Ленки, потому что у меня спадают штаны. Я все посмотрел. Немножко пишет, а я как рыба какая-то. Тепло на улице, ужас. Жарко. Да. Очень. Хорошо на улице. Мы едем в Джамбо. Не знаю, что это такое. Что там Офигенный огромный магазин, где есть все. Okay, I hope so that I will buy something. Да, ты тоже так что-то покушать. Окей. Ты тоже так думаешь, типа, ну или нет? Или нет? Да-да. Лер, что ты делаешь? Я смотрю куколок. Знаешь почему? Короче, у меня просто коллекция. Коллекция вот таких и коллекция других. Они у меня красиво так на полочке стоят, мне так нравится. Да, это прикольно. Вот у меня вот такая вот. Сейчас. А, из этой серии нету. А, у меня есть второй есть. У меня такая красивая, короче. Я еще взяла вот такую вот штучку. Да. Тут нету тех кукол, которые я коллекционирую. Нету Rainbow High. Боже мой, Буба, у меня такой еще. Пойдем Леди Баг возьмем? Я бы просто. А что он делает? Разговаривает? Он поет. Ля-ля. Короче, у меня вот это вот есть, такой вот кот, я даже не знаю, где он. Чем Делайт занимается? Вот такую Леди Баг я себе всегда хотела. Вот такую. Вот такая есть. Есть? Есть! А нет, не такая. Вот такая у тебя есть. Вот такая вот. Красивая. Ой, о май Только гад. фиг знает, где она. О боже мой. Подожди, ну честно, у меня сломалось. Есть, я выиграла. Ты не прыгнула. Мы как дети. Ладно, мы есть дети. Ну мне надо. Ну мне надо. Нас брызгать вечером. С утра просыпаться быстрее. А, это для меня. Это для меня, чтобы вас будить. Смотри, сними. €3 такой. Гламур. Папа, Не надо. смотрите. Да, тележку, давай. Ой, тики. О, сучок, можно бабочку ловить. Или Леру. Юлика, иди сюда. Я бабушка, я бабушка. Блин, а где? Это вместе? О, да. Идем за угол. Я тоже заметила его. Повернись. Другую. Так мило. Так много тут. Я возьму себе. Барашка. Блин, Юлия Алексеевна. Ой, какой он хороший. Он такой милый. Вот цыпа. Нет, цыпа нет. Барашки лучше. Не надо цыпа. Барашка лучше. Нет, нельзя. Блин. Лёд точно барановый. Барана серьезно. Хрюша, смотри. Ребята, посмотрите.
Нет, барануша. Я ее хочу себе. Корги. Корги. Давай ты Ангелинке подаришь. Что вот единороги? Какой у них звук? Вот такие интересные. А, ничего себе. Это же был уже Это не конь. работает. Жирафик. Ёлика! Жирафик. Ёла! Нет, Ёлика. баранчик лучше всех. Барашек Это просто жирафик. шикарный. Вон, смотри. Обалденно. Ты променяешь свинью на барана? Нет, я подарю друга. Свинье? Друг свинье. Друг свинье. Я возьму жирафика. Стой! Ой. Жирафик. Мы гуляем по морю. Ёлика решила залезть, а вы там все равно не побежали. Ёлика решила залезть в море, потрогать, какое оно теплое или как. Вот. В итоге у нее ноги там завязаны, и вот она их моет, стоит. Теперь будешь скрипеть песок, да? и в песок. Блин, ну варианта два. Или идти по этому самому, по холоду, или идти по солнцу. По солнышку. Ой, сейчас я по пальмам буду. По камушкам. Как этот, как Джек Воробей Ёлика. А подарок, And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Мы прилетали над Австрией. Там, получается, мы летим, я вижу горы всякие и так далее. В снегу. И просто мы начинаем снижаться, и весь город просто серый. Видимо, там воздух не очень чистый, потому что как бы туч не было, ничего, никаких облаков, но он серый. Это когда в Вене садится. Да, когда в Вене. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.